сразу же переходим ко второй части нашего выпуска, которая будет посвящена упражнению пуловер. Насчет этого упражнения издавна, сколько мы тренируемся, сколько мы работаем, часто ходят споры в тренерских коллективах, в YouTube пространствах. Одни утверждают, что это упражнение для груди, другие утверждают, что это упражнение для спины. То есть мы попробуем показать вам свою точку зрения, то есть там есть нюансы в этом инструменте вашего тренировочного процесса, и будем разбираться, для чего же вы лучше его использовать, какие есть вариации, наши любимые варианты, которые мы используем в тренировках своих клиентов, и те варианты, которые нам не нравятся. Кстати, он будет общепринятый, который любил делать Шварценеггер. Объясним, чем он неудобен для большинства простых обывателей, а наши тренировки направлены именно для таких людей, которые еще ищут свой путь, пытаются адаптироваться в тренажерном зале, извлечь максимум пользы. Поэтому поехали. Надеемся, этот выпуск вам тоже будет очень полезен. Итак, для чего же все-таки пуловер, спина или грудь? Наше мнение, что все-таки больше он участвует на работу широчайшей мышцы, способствует. И в данный момент, используя именно упражнение как обратный пуловер, это можно явно увидеть. Сейчас вы видите работу широчайших Андрея, а упражнения же лежа на скамье с гантелью или со штангой, в принципе, будут его практически дублировать. Единственное, в дальнейшем покажем один нюанс, где так или иначе грудная мышца будет задействоваться. Но по сравнению с работой широчайших, эта работа ничтожна. И пуловером мы еще не видели ни одного человека, который накачал бы грудь. Растягивать будет, да, возможно, так как и межреберные мышцы. Напрягать статически в одних положениях, в одном из промежутков амплитуды тоже будет, да. Но основную работу, как вы видите, именно вот на этом упражнении, вы видите, как сокращается широчайшее. В дальнейшем мы покажем в работе с другими снарядами. Мы считаем, опять же, это наше субъективное мнение, что все-таки больше пуловер влияет на работу спины. И начнем мы с первого варианта, который мы меньше всего рекомендуем или даже не рекомендуем нашим клиентам, людям начинающим, так сказать, простым обывателям. Это вариант, как сейчас показывает Андрей, поперек скамейки. Во-первых, уже неудобно брать снаряд самостоятельно, это крайне неудобно. И большинство людей, не имея достаточной гибкости именно в позвоночнике, нормальной гибкости в спине, используя именно этот хваленый профессионалами вариант, начинают испытывать больше дискомфорта, нежели пользы. Во-первых, если у вас недостаточная гибкость в плечевом поясе, в нижней точке амплитуды велик риск травмировать плечи. Во-вторых, многие люди, не имея хорошего мышечного тонуса, будут больше следить за напряжениями ног, живота, чего угодно, нежели правильных рабочих мышц. В-третьих, большинство людей при такой технике, как сейчас показывает Андрей, начинают сгибать локти и чрезмерно включать трицепс, что тоже не является целью этого упражнения, для этого есть специальные упражнения. И в конце концов, когда вы устали, вам очень тяжело будет из этого положения выйти. Вам надо будет либо бросить гантель, либо кого-то просить. В общем, сплошные неудобства. И, возможно, вы даже не успеете ощутить пользу этого упражнения, борясь с дискомфортом, который оно вызывает. Это упражнение действительно подойдет людям, которые имеют большой спортивный опыт, у которых настолько большая амплитуда, что лежа на скамье горизонтально вдоль скамейки, им не хватает растяжки, и они хотят сделать максимальную растяжку своему торса, касаются гантелью пола и делают это практически на ровных руках. Но таких людей на нашей памяти единицы, которые могут именно в этой технике извлечь всю пользу. И если, опять повторюсь, вы начинающий или не уверены в себе, начните с более простого варианта, который мы сейчас вам, собственно, и покажем. Когда я давным-давно пришел в одну из наших городских качалок и пытался изобразить пуловер в том виде, который вам Андрей показал, на тот момент там тренировался один очень толковый парень, Юра. Он до сих пор в спорте, он старше нас, у него больше опыт. И вот он мне сказал, говорит, зачем ты так мучаешься? Ляжь просто на скамейку и научись делать. Собственно, эти слова запали, и они имели свой успех. Поэтому своим клиентам мы так и рекомендуем, особенно начинающим,
просто лечь на скамью, научиться делать это упражнение в более простой, доступной технике, а в дальнейшем, если вам этого, как я уже сказал, будет мало, тогда можно пойти дальше, лечь поперек скамейки, увеличить амплитуду и так далее. Брать гантель, либо же блин, либо же штангу, в дальнейшем мы покажем эти вариации, гораздо легче. То есть вы лежите, имеете больше точек опоры, и вся ваша концентрация будет направлена на то, чтобы правильно выполнить упражнение. Делаем глубокий вдох, потянулись, выдох. Вы не испытываете дискомфорта ни в спине. Чтобы избежать дискомфорта в плечевом поясе, вы можете позволить грудной клеткой потянуться, ребрами и вывести. В конце концов, это все регулируется весом. Сначала никогда не берем большой вес, а берем небольшой, вот как сейчас у меня. А потом со второго, третьего, то и четвертого подхода начинаем тянуться. В итоге вы получаете море удовольствия, сплошные позитивные эмоции. Также вам легко встать. Оп. И вес на месте. Доступно каждому, для начинающих очень просто. А сейчас Андрей вам продемонстрирует вариацию вторую, которую мы тоже очень часто даем нашим клиентам подопечным. То есть особенно для людей, у которых рост пониже, девчонки, или кто нуждается в полном контроле поясницы, будет следующая вариация, когда ноги стоят на краю скамьи. Теперь обратите внимание на эту технику. Благодаря тому, что Андрей поставил ноги на край скамьи, поясница хорошо прижата. Это очень актуально в наше время для многих людей, которые имеют проблемы именно в поясничном отделе. Дальше. Он благодаря ногам контролирует амплитуду. Может потянуться именно немножко подальше. Корпусом подстраховать. Обратите внимание вот в данный момент на работу широчайшей. Это к вопросу и спору о том, грудь работает или широчайшая. Вы видите работу широчайшей. Грудная мышца, да, она здесь будет подключаться. Сейчас Андрей остановится. Давай. Вот в этом положении, вот, мы видим, напряглась она. Но этот диапазон работы, он очень невелик. Да, зацепит, да, включит в работу, но если вы думаете, что получится именно накачать грудные таким образом, то вы ошибаетесь. Поможет, да, поможет. Растянуть поможет. Задействует, да, упражнение многосуставное. Здесь работают и межреберные, и широчайшие. Трицепс в тонусе в постоянном. Поясница, живот, все работает. Но все-таки вот. Вот основное мясо, которое выполняет основную работу. Хотите верьте, хотите проверьте. Это уже дело ваше. Теперь в продолжении к спору о том, для какой же мышцы больше работает пуловер, мы немножко поиграем с вариативностью. То есть от чего зависит акцент работы на мышце. От ширины хвата в нашем случае очень сильно. С гантелькой вариант мы вам показали. Теперь следующий, чтобы изменить акцент, давайте попробуем взять блин. И посмотрим, куда это будет работать, на что это будет влиять. Так же, как мы и говорили, берем рекомендованную нашу любимую скамейку, ставим ноги на край и работаем блинчиком. Вот в этом положении за счет ширины хвата еще больше будут тянуться широчайшие мышцы спины. И межреберные, конечно, грудные, да, тоже включаются, но лопатки будет выкручивать немножко больше. Для большинства людей именно вот этот вариант с блином является самым комфортным. По нашим наблюдениям, по работе с клиентами, самый комфортный вариант с блином. Кто берет пятерку, кто десятку, в зависимости от конструктива оборудования в вашем зале. То есть блины большего диаметра, есть меньше. Но и девушкам, и мальчикам, мужчинам, женщинам такой вариант почему-то, как показали наши практические наблюдения, является самым удобным. Потянулись, растянулись. Можно приподнять таз, кому это нравится.
Можно прижать поясницу. Можно таз оттянуть назад. Можно подтянуть прессом. То есть включайте, опять же, удобство. Раз, встали. То есть взяли чуть шире, поменяли акцент. Взяли чуть поуже, грудная подключилась еще больше. То есть, да, некоторые люди, у которых хорошая подвижность лопаток, берут, делают его на ровных руках с ровной штангой. Это, конечно, высший пилотаж, чтобы не выкрутить себе лопатки. Есть такая вариация, она не сильно распространена, можете попробовать. Кто с гимнастической палкой делает эти круговые движения, возможно, получится. Чем шире хват, тем меньше будет участвовать грудная, больше широчайшая. Чем поуже, соответственно, наоборот. И сейчас Андрей вам покажет, наверное, самый тяжелый вариант, который больше подходит для массонабора, для прокачки именно широчайших еще больше. Для парней, девчонкам он будет, наверное, не всем, хотя, как знать. Третий вариант, который именно будет направлен на работу спины. И вот вариант, о котором я вам сказал. Благодаря именно работе с согнутыми руками спортсмен может выполнять это упражнение с максимально возможным для себя весом. То есть штанга может быть и 30, и 40, и 50 килограмм. Хват гораздо удобнее, чем гантелью держать. Удобнее брать, удобнее возвращать. В исходном положении, так как штанга лежит почти на груди, напряжения нет. И спортсмен концентрируется полностью на опускании штанги вниз и возврат ее в исходное положение. И обратите внимание опять же на работу широчайших, колоссальную работу, которая не уступит в принципе как выходу на 2 на турнике. Упражнение и калорий сожжет много, и обеспечит вас всем необходимым для массонабора, повышения силовых показателей, в общем, все, что требуется. Поясница при этом работает безопасно, в отличие от огромной гантели поперек скамьи. Это уже высший пилотаж. Можно поставить вперед, можно бросить назад. Здесь амплитуда позволяет. Оп. Друзья, хотелось бы обратить ваше особое внимание на пользу этого упражнения именно с точки зрения психологии. Как показали наши наблюдения за последние годы работы с клиентами, с нашими подопечными, очень многим нашим клиентам, спортсменам это упражнение классно стало заходить в конце тренировки. Девчонки, мужчины, все кайфуют, когда мышцы забиты максимально. Вы проработали, например, спину, прокачали, поделали тяги, становые, неважно, вертикальные, горизонтальные. И вот в конце, когда человек вроде бы как уже устал, а вам надо еще продолжить процесс, и вы даете, естественно, податливым весом, естественно, в идеальной технике, с блинчиком либо с гантелью, неважно, очень хорошо люди откликаются на это упражнение, вот прям, кайфово заходит. То есть это уже человека не отпугивает. С одной стороны, активный отдых, он имеет возможность глубоко подышать, она, спортсмен, имею в виду. То есть идет глубокое дыхание, человек восстанавливает дыхание, восстанавливает давление. То есть упражнение априори кайфовое, если делать его правильно, в хорошей технике, вот как мы вам сейчас попытались показать, с нормальным весом, не гнаться за весами. В конце концов, вы не пытаетесь стать чемпионом, главная задача это здоровье. И вот если использовать это упражнение толково, в нужный момент времени, в нужном состоянии, либо вашем личном, либо вашего подопечного, если вы тренер, то есть оно будет иметь успех. И сейчас мы вам покажем несколько вариаций, на наш взгляд, как это упражнение можно, с какими упражнениями использовать связки небольшие для примера, где они будут иметь пользу для лично вашего тренировочного процесса. Первый суперсет – это пуловер и подъем ног в висе. Оба упражнения направлены на так называемую растяжку. То есть пуловером тянем верхнюю часть, а подъем ног в висе на локтях растягиваем нижнюю часть. В конце тренировки идеально подойдет после перегруженной поясницы, даже после приседаний, в общем, после тренировки груди, куда угодно.
Как я сказал, там мы тянулись верхом, а здесь растягиваем нижнюю часть. И, естественно, прокачиваем пресс брюшной. Следующий сет из вариантов, который мы предлагаем, это пресс на фитболе. Здесь очень хорошо растягивается спина, когда мы начинаем прорабатывать брюшной пресс. Можно поскорее, можно с акцентом на нижнюю часть, можно с акцентом на верхнюю часть пресса. Главное, помним, что спина хорошенечко повторяет контур мяча, а мяч вас подстраховывает в такой работе, и вы можете позволить в конце тренировки хорошенько растянуть позвоночник. Вот. И пуловером добавить эту растяжку. Также продолжаем тянуться и получать удовольствие от процесса. Можно усложнить, сделать более концентрированную работу, но это очень индивидуально, не всем подойдет. Придерживаемся классического варианта. И еще один вариант, который поможет вам и растянуть мышцы широчайшие, и межреберные, и зацепить пресс. Это мы объединяем упражнения скручивания на скамье и пуловер. Отличный элемент и как для растяжки, и как элемент функционального тренинга. Подойдет на самом деле большинству людей, имеет много положительных эффектов, как я сказал, и пресс, и спина, и в конце тренировки, и в начале, кому нужно для разогрева. То есть можете использовать. Хочется еще раз обратить ваше внимание, что это всего-навсего несколько вариаций. Наше мнение субъективное, может быть кому-то нравится, может быть кому-то не нравится. Просто предлагаем попробовать. Возможно, у вас будут свои варианты. С удовольствием выслушаем, присылайте нам в комментариях, пишите. Возможно, какой-то ваш вариант мы потом покажем в отдельном выпуске. Поэтому спасибо. Итак, дорогие друзья, надеемся, все, что мы показали в этих двух выпусках, вам будет интересно и полезно. Мы снова благодарим клуб Orange, который любезно предоставляет нам возможность снимать наши выпуски для вас. Благодарим вас за внимание. С вами были Андрей Шарапов, Константин Придьма и наш мегаоператор Дмитрий Журавель. До новых встреч! С вами был Masters of Body.